Предлагаем вашему вниманию сепаратор дизельного топлива известной американской компании Parker Raker. Модель называется 230R1210. Это обозначает, что серия 230R 12 вольт 10 микрон уровень фильтрации. Данный сепаратор сделан из конкретно в Великобритании, что представляет из себя сепаратор дизельного топлива Raccour230R. Это голова с установленным насосом подкачки. Точки подключения топлива. Один подвод, два отвода вин для удаления воздуха. Собственно, фильтроэлемент R20T с уровнем фильтрации 10 микрон. Оборудован колбой для сбора воды. Колба не мутнеет в процессе эксплуатации. Также здесь установлен нагревательный элемент 14 вольт 200 ватт. Системой температурного контроля. При наступлении температуры плюс 5 градусов и ниже автоматически включается подогрев. Имеется порт подключения бортовой сети. В комплекте дается разъем и заглушка. Данный сепаратор готов к применению обычно устанавливается на малых дизелях. Легковые автомобили, джипы, внедорожники и небольшие грузовые автомобили. Очень качественный и надежный.